Театр. Я впервые вообще стою сейчас на этой сцене. Когда-то... Нет, я впервые РУ. Стоял здесь очень давно. Мне кажется, было лет, лет семь и затанцевал. Вот поэтому стоять второй раз на сцене, э, здесь, перед вами всеми. Это очень круто. И. Э, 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 да, спасибо. И у меня к одесситу, как члены жюри, э, я в первый раз сидел в жюри, и вы себе не представляете, как трудно оценивать ребят, которые нереально талантливы. я теперь понимаю, как жюри X-фактора было тяжело. Хотя мы этого не понимали, говорили, вот что вы такое там нам рассказываете. Безумно тяжело. И пытались никого не уделить, и, и каждому уделить свое внимание, поэтому я считаю, что сегодняшний вечер заслуживает ваших аплодисментов. Песня, которую я сейчас хочу спеть для вас, очень много значит для меня, для многих украинцев, для очень многих людей, для всех. Потому что каждый воспринимает песню абсолютно по-разному, это очень здорово. Каждый может воспринимать песню о своей маме, о своих родителях, о своем будущем, о своем прошлом, о своей девушке, о своем парне. А я пою о чем-то очень большом, очень глобальном, Давайте сделаем атмосферу, уберем немножко вот самый яркий свет, который слепит. Атмосферу хочется. Да, еще. Вот-вот. Да. И все похлопаем. Родина. бесконечное прощание, когда в твоих сосудах кровь на грани занимания, когда состав сметает свой вес, мир вину до станции, и самый лучший солдат бежит в отчаянии. А ты готов не хоть ее до голова кручения, прийти в ее воду до полного самосожжения, стоять над бездной, держаться за руки и чувствовать. Охитить. И все два мгновения каждая маленькая частица, мы будем уместиться до последней, эти Що ти моя? Осандін прощасіо! Ну що, дорогі друзі, ми вже готові роздавати подарунки з величезним задоволенням